А что у нас на звездном фронте? Можно купить звезду и назвать ее Мэрил. $75 и получите карту звездного неба и сертификат. Я вообще-то искал что-то более впечатляющее. А созвездие купить можно? Я не знаю. Можно купить черную дыру. Не уверен, что это будет правильно истолковано на данном этапе наших отношений. Хватит присылать подарки. Я себя неловко чувствую. Я понял. Больше не буду. Осталась еще одна мелочь. Доктор Тобин – лучший семейный психолог в городе. И Лернер ее рекомендовали. Они в разводе уже год. Да, но единственное, на чем они сходятся, это их любовь к доктору Тобин. Ты меня больше совсем не любишь? Не знаю. Может, немного это... Я согласен на меньшую любовь на какое-то время. Может, даже на годы. Прости, я должна идти. Это же мой клиент. А что он делает в... Вы слышали про Морганов? Куда они пропали? Этот парень на свободе. Вы оба подпадаете под программу защиты свидетелей. Что? Я не собираюсь провести остаток жизни со своим мужем. Как я вас понимаю. А в какой город мы едем? Рэй, штат Вайоминг. Это, наверное, возле Фила в Вайоминге. Будете под защитой местного шерифа. Добро пожаловать в Вайоминг. Для нас большая честь вас защищать. Думаю, вам здесь понравится. Она просто генерал в юбке. А вот и ваш домик. Как здорово вы пристроили эти головы. Мне бы один звоночек сделать. Звонить кому-то из знакомых слишком рискованно. Нам не выбраться отсюда. В седле сидите? Да, в детстве брал пару уроков. А я этого не знала. Ну, я тебе не все рассказываю. Да, это я знаю. Мы уже здесь. И ничего не можем с этим поделать. Возможно, это прозвучит странно, но как насчет свидания? Мы ведь недавно вместе ужинали. И все шло неплохо до этого убийства. Я заплачу. Я тебя так любила. Но сейчас я хочу видеть, как ты будешь мучиться от боли. Черт, как же больно! Ужас. Помнишь свою клятву? Девица из Града Нантакет. Нет, это не то, кажется. Пол, не двигайся. Прямо за тобой медведь. Только не беги. Не беги. Не-не-не-не. Ты никогда меня не слушаешь. И именно поэтому каждый раз, когда я пытаюсь... Можно не сейчас. Говори с ним мягко и монотонно. Моя жена из фонда защиты животных. Я тоже хочу вступить. Беги! Беги! Супруги Морган в бегах. Считай, что это отпуск. Приятная передышка в твоей сумбурной жизни. Я отстала от лошади! Скоро на экранах.